Ребят, что же делать? У нас нет света. Всем привет, с вами я, Нина, и вы на канале Аллигатора Хлубушкина. И мы снимаем видео о ремонте. Мы уже чуть-чуть здесь отремонтировали, совсем да. Видите? У нас не было света, но мы придумали поставить лампу. Олег придумал. И там провод. И офигенски вообще очень хорошо светит. Может быть, вы не очень хорошо видите, но вообще вы бы знали. Да, офигенно. Я уже давно так берете вот так, чик, и ничего нет. А мы берем потом так вот, чик, и все. Я давно уже хотела, чтобы у нас какая-нибудь лампа была, что ли. Ну, я вообще хотела какой-нибудь сюда что-нибудь. Не, ну блин, мы не прикрепим же вот так вот. Да, не прикрепим. Ну, было бы и хорошо, но ну, ставить тоже хорошо. Ну что ж, начинаем ремонтировать. Конечно, жалко, что это. Вот тут мы уже почти мы здесь ремонтировали. Вот... Олег, где клей? Там должен быть клей. Ну, вот здесь я клей поставил. Он закрыт? Да, да. И мы к вам ведемся, когда мы уже будем готовы. Да, все думали. Олег, зачем? Олег, так, вот мы Олег, вернулись. Да, мы просто решили, все-таки, что интереснее будет это. Жалко нельзя придется, я просто сейчас туда. Вот так вот, я думала, зрители, вот так вот лучше, да, как-нибудь сделать? Вот так вот, да, что ли? но у нас нет штуки, чтобы так вот взять подвесить. Да. Ладно, мы одну сюда наклеили, я думаю, можно вниз поклеить. Сюда одну склеить. Это Олег уже клеил одну. У нас просто 5000-ный только есть. Я хотела сюда завести 10-тысячный. Здесь у нас тайничок. Олег, клей давай. На тебе. Здесь у нас тайничок. Тысячу? Нет, я не хочу, Нина, все убери. Вот здесь у нас тайничок. Да, там вот книжечка лежит. Которую мы будем писать, наверное, на нашем уголке, да, Олег? Да. Вот такая книжечка. Чудесная, прекрасная книжечка. Так вот она закрывается. Стоят легко она цветом. Так, мы не знаем, что делать с этим скелетом. Я хотела как-то приклеить, потому что здесь есть ниточка. Вот и дырочки есть, ну как же прикрепить нам? Так, зрители, ответьте нам, как его лучше прикрепить. Мы не знаем, как прикрепить. Лампочка уже горячая. Кстати, мы бы сняли бы на моем. У меня даже осветление там есть, но у меня проблема, типа, он что-то там... Ну, какие проблемы, он может умереть. Он 2 года у меня, но мы решили тогда все равно аллигатора. Он говорил, что ремонт будем делать в уголке. Так что мы делаем у Олега на канале. Да, Олег? Да. Так, Олег, смотри, здесь сцепления. Они не просто так. Они не просто так. Они не просто так. Вообще-то петли. Я знаю. Можно к ним что-нибудь прикрепить, может быть. Может не вот так вот там наверх кроватью. Короче, сейчас я вернусь. Сейчас, я вернусь, когда я буду наверху. А Нина будет снимать. Ну вот, Олег уже наверху, а это у нас щельки между кроватью и этим. Видно очень плохо, но вот, у нас спустился скелетик. Нет, так, стой, Нина. Ой, он наверху застрял. Нет. Сейчас я кое-что сделаю. Вам пока что не надо снять что-нибудь. Да, кстати, я думаю, то можно было бы еще какие-нибудь штуки, как какой-нибудь, я хочу еще сюда на внутренность что-нибудь наклеить, или что-нибудь там, я не знаю, прикрепить, может быть. Кстати, если у вас есть гениальная идея, вы можете написать нам в комментариях. Мы обязательно посмотрим, и, может быть, конечно же, это сделаем. Я думаю, мы это сделаем. Ну ладно. Вот тайник, кстати, у нас тайник нравится феном. Ой, так, вот у нас опять скелет. Здравствуйте, это кино! С вами скелетик. О, нет, я застрял. Нина, блин! И скелет. Дай. На! Пальчиками. Нина, ты его оторвал? Нет! Я его не оторвал. Это мышка куколок сочных. Вот, я просто взяла, чтобы было более освещенно. Ты видишь хоть что-нибудь? А? Да. Ну, конечно, он видит. У него ведь камера перед самым центром. Интересно, что там за грязь у нас валяется? Видео. Так, он... А сколько у нас идет? Так, ладно, я думаю, можно пока лампу, потому что она очень быстро награется, ей нужно через... Сейчас максимум час, и потом мне надо темнота бездарная.
Видно в щели, как поют соловьи и соловей. Соловей, соловей, А пока мы скоро к вам вернемся.